Итак, друзья, сейчас буду пробовать с помощью лупы разжечь костер. Для примера буду использовать вот такую вот небольшую лупу. Совсем она маленькая, но с помощью нее, мне кажется, получится нам разжечь костер. Так, ну вот наше сено. Я думаю, можно собрать где-то его в любом месте найти. Ловим точку. Ну вот дымок идет. Стараюсь еще немножко поддувать. В принципе, тоже способ этот годный. Но только, конечно же, в солнечную погоду. Решили мы попробовать еще взять побольше лупы. Вот. Изначально мы такой пробовали. Сейчас попробуем вот такой побольше. Скажем, проведем эксперимент уж конкретно. Но здесь сложнее поймать, конечно, луч. Но зато уже сразу мощь чувствуется. Ну вот, ребята, все-таки разожгли мы. Пришлось сено мне утрамбовать, такой как бы комочек. И вот когда комком уже сено сделал, тогда ему проще как бы схватиться вот этому огню. А когда оно рассыпчатое было сено, оно не могло зацепиться, не за что было ему, по сути. Надо его сминать все-таки комочком, ну и подкладывать бумагу, если есть. Чисто на белый листочек, когда навожу луч, естественно, он не загорается. Итак, ребята, в принципе, с лупой тоже метод рабочий, можно зажечь. Ну, конечно, долго, у нас много дублей было, но теоретически можно это сделать, да, если постараться. Надо спичку положить. Спичка, да. Если спичку наводишь, надо взрываться.